Всем привет, друзья! В этом выпуске я постараюсь максимально показать и рассказать вам про туристические центры Абхазии, город Гагру, а также найти ответ на вопрос, где же лучше остановиться в Гагре, в новой части города или в старой. Лично мне нравится останавливаться как в новой, так и в старой части. Ну, если в старой, то это однозначно отель Sunrise Garden. Кто там останавливался, поймет. Ну, а кто не был в этом отеле, ссылку на обзор я обязательно прикреплю в описании к видео. В новой же части я обычно останавливаюсь в квартире прямо напротив колеса обозрения. Ну, давайте начнем наш выпуск. Всем приятного просмотра. Не забываем ставить лайк. Я не зря начал видеообзор именно со старой Гагры, так как именно в этой части города сосредоточена, на мой взгляд, история всей Гагры. Чего только стоит парк принца Альденбургского с его аллеями, заросшими яркими цветами и экзотическими растениями, с пальмами, который предлагает уединение и спокойствие. Также в старой Гагре множество, к сожалению, заброшенных интересных исторических зданий, некоторые из которых я посетил и обязательно покажу вам и расскажу про них. То есть любителям погулять по заброшкам старая Гагра подойдет как нельзя кстати. Выбирая отдых в этой части города, вы должны понимать, что здесь нет шумных кафешек, в отличие от новой Гагры. Здесь все располагает к спокойному отдыху. Также в старой Гагре большие пляжи. Есть оборудованные, есть необорудованные. Но, как правило, народу на них в разы меньше, чем в новой Гагре. Так как нет больших отелей, а вот небольшие, вполне уютные, но и не дешевые, опять же, никто не отменял частный сектор, в котором цены намного доступнее, чем в отелях. Ближе к новой Гагре, на берегу моря, есть кинотеатр. Он расположен прямо за отделом милиции, где вы можете скрасить вечер за просмотром интересного фильма. Кстати, владелец кинотеатра Дмитрий постоянно его совершенствует и расширяет. В общем, если вы хотите спокойную обстановку, то выбор однозначно за старой Гагрой. Ведь это много больше, чем просто район города. Это кусочек рая, где каждый найдет для себя что-то особенное, полное воспоминаний и новых открытий. Ну а сейчас, друзья, предлагаю вам насладиться красивыми видами старой Гагры, которые я снял для вас сверху с квадрокоптера.
Одним из главных развлечений в Гагре, безусловно, являются морские прогулки. Вариантов масса и на любой вкус. А для любителей неспешных прогулок есть теплоходы. Тут моя рекомендация однозначно теплоходы Ткуарчал, либо Абхазия. Для тех, кто любит скорость, однозначно рекомендую катер под названием «Мечта». Настоящая команда профессионалов, которая всегда находит дельфинов и умеет развеселить. С ними я и прокатился, и нисколько не пожалел. Стоимость прогулки всего лишь 2000 рублей, продолжительность 2 часа, при этом купание в открытом море, дельфины и море позитива, которым заряжаешься на весь отпуск. В общем, мечта, одним словом, да и только. Однозначно рекомендую. Новая Гагра, в отличие от старой, с ее историей, является центром развлечений города. Здесь и различные кафе на любой вкус, и множество оборудованных пляжей, колесо обозрения, аквапарк и, конечно же, большие отели. Отсюда и большое количество отдыхающих. На пляжах и в кафе всегда много людей и шумно. Также здесь расположен рынок и большие супермаркеты. Рынок — это вообще отдельная история, и я туда зашел купить головной убор, а в итоге познакомился со многими людьми. Продавцы оказались приятными, отзывчивыми людьми, с каждым из них пообщались, а они надавали целый рюкзак подарков, как будто мы с ними 100 лет знакомы были. Набережная в Новой Гагре по вечерам становится центром притяжения отдыхающих и местных жителей. Из каждой кафешки играет громкая музыка, зазывая к себе людей. Оборудованные пляжи превращаются в кальянные с разноцветной подсветкой. В общем, Новая Гагра по-своему хороша для отдыха, особенно для тех, кто любит повеселиться. Вот, друзья, по поводу гостеприимства в Гагре на рынке. Прям на рынке, ребят. Вот зашли, не поверите, просто с камерой, и у нас 1,5 литра гранатового сока, бутылка вина, специи, аджика, и все это нам люди просто от чистого сердца подарили. Ну, а мы им подарили хорошее настроение и красивые фотографии, и немножечко видео. Так что приходите на рынок в Гагре.
Старой Гагре я посетил одно интересное место, которое находится прямо над рестораном Гагрипш. Путь пешком от ресторана займет около 5 минут по живописной лестнице. В этом месте находится сразу несколько заброшек. 2 корпуса санатория «Скала», верхняя станция канатной дороги, дом княгини Ореховой с балконом, которому кто-то дал название «Балкон Джульетты». Хотя никакой Джульетты там, конечно же, никогда не было, а также дом Эдинбургского. По нему я, к сожалению, никакой информации не нашел, да и дом уже совсем в печальном состоянии, так что подходить близко к нему я не стал. В общем, место интересное, а виды, открывающиеся сверху, очень живописные, так что рекомендую хотя бы один раз туда подняться. Вот и подошел к своему завершению мой видеообзор Гагры. В нем я попытался ответить на вопрос, где же все-таки лучше отдыхать в Гагре, в новой или старой части города. И там есть свои плюсы и свои минусы. Тут исключительно решать только вам. Что вам больше подходит и нравится, то и выбирайте. Я специально не стал акцентировать внимание на ценах, адресах и уровне сервиса в кафе или вариантах проживания, так как у каждого из вас свои предпочтения и запросы, а также свои любимые заведения и места в Гагре. Одно могу сказать точно: Гагра – прекрасный город для отдыха, и в нем тесно переплетена история и современность. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч в новых обзорах городов Абхазии и России.